20-летию Академии наук Абхазии был посвящен круглый стол, который прошел сегодня в Сухуми. Абхазские и российские ученые говорили о развитии науки в целом и об абхазской в частности. В своем выступлении старший научный сотрудник АПИГИ Игорь Марухба рассказал об истории создания Академии. Он отметил, что, будучи секретарем оргкомитета при создании АНА, сохранил важные исторические документы, которые готов передать в архив Академии. В Абхазии после Отечественной войны с нацистской Грузией окончательно вышла из состава последней бесповоротно начала строить независимое суверенное абхазское государство, Республику Абхазия. Единственным выходом из создавшегося положения тогда было создание Академии наук в Абхазии, которая объединила бы под одной крышей все научные учреждения республики. Доктор исторических наук, академик Академии наук Олег Бгажева поздравил ученых с этим знаменательным днем в истории науки Абхазии. Он подробно рассказал о создании отделения гуманитарных исследований. В определенные времена АПИГИ перетерпела множество изменений. Долгое время отдел не работал, но усилиями многих ученых работу удалось возобновить, отметил Олег Бгажева. Сейчас сотрудники отдела активно участвуют в экономической и научной жизни страны, издают множество работ. По сей день АПИГИ остается единственным центром абхазоведения. И все же есть ряд проблем, в первую очередь кадровый дефицит. Ни для кого не секрет, что гуманитарные науки являются одним из краеугольных камней, на которых зиждется суверенитет и безопасность любой страны, в том числе и нашей. Отделение гуманитарных наук объединяет ученых-гуманитариев по следующим отраслям: знание отечественная история, археология, этнология, языкознание, литературоведение, фольклористика, искусствоведение, политология, экономика, право. К числу приоритетных направлений отделения относятся фундаментальные прикладные исследования в области языка, литературы. В ходе круглого стола ученые задавали множество вопросов выступающим. В частности, интересовались возможностью создания музея этнографии в селе Дзюбжа. В своем выступлении доктор физико-математических наук, профессор, член-корреспондент Академии наук Абхазии Январби Экба отметил, что многие отделения Академии длительное время не работали, в их числе отделение физико-технических и математических наук. Сейчас отделение полностью функционирует. На его базе создано 3 института – гидрофизический, СФТИ и Институт экологии. С прошлого года официально были открыты эти отделения, и Академия полнокровно, в полной мере стала функционировать. Члены отделения занимаются решением фундаментальных и прикладных задач и применением их результатов в различных отраслях народного хозяйства, научной и хозяйственной деятельности. Прикладные исследования направлены на повышение эффективности контроля состояния окружающей среды и сокращение антропогенного воздействия на природные экосистемы. Более 10 лет Академия наук Абхазии плодотворно сотрудничает с кафедрой природообустройства и водопользования Казанского федерального университета. Кафедра создана на базе лаборатории, где работает более 20 научных сотрудников. Ежегодно научные сотрудники кафедры приезжают на экспедиции в Абхазию. Долгое время ученые работали над оценкой качества воды, изучали уровень загрязнения рек на территории Абхазии, занимались исследованием пещер. Были проведены исследования на озере Скурча и добились больших результатов. На многих водоемах проводятся уникальные гидротехнические исследования, благодаря которым были определены причины загрязнения воды. Есть очень многие интересные результаты. То есть нам удалось, мы работали по гранту в 2013-2014 годах по гранту Российского фонда федеральных исследований по влиянию устьевых участков рек Абхазии. Выяснили, что в устьевых участках реки подвергаются воздействию животноводства, то есть идет выпас скота, и воздействию коммунальных сточных вод. И самые чистые реки, которые идут с гор, могут оказаться загрязненными. Вот этот материал у нас имеется. Планы на будущее – провести типизацию, провести инвентаризацию полностью, написать монографии совместно, написать несколько, причем не одну даже монографию, написать несколько монографий с Академией наук и выйти на обобщающий уровень, потому что у нас исследования очень долгие годы идут, пора это начинать обобщать
типизировать и уже классифицировать. То есть пора все это делать. В ходе круглого стола обсуждали множество других тем. Ученые рассказывали о результатах, которые были достигнуты в течение 20 лет, и делились планами. Самое главное, все присутствующие говорили о важности сотрудничества с академиями и научными учреждениями, институтами России и ближнего зарубежья. Сария Смыр, Леон Адлиба, Абхазское телевидение.